Леся, нападать нельзя. Леся. Леся. Получишь. Не пугай кота. Не пугай. Играй. Нормально играй. Как-то последние дни нашли они все-таки общий язык. Кот немножко успокоился со своей лапой. Не махает. Она в свою очередь. Подойдет, понюхает, да и все. Все нормально, все свое, все на месте. Что ты его все вынюхиваешь? Что ты его вынюхиваешь? Сидел он там, да, сидел там он. Так, котик занимается своими делами, наблюдай. И не дергайся. Все-таки что значит возраст? Домашняя лиса становится более уравновешенным. Да, Леся? Леська. Поразумнела немножко, да? Спокойнее надо к коту. Мозги становятся все-таки на место. Вот так вышел. И все, никаких. И уже какой день кряду. Постоянно. Что ты хвостиком виляешь? Да, Леся. Леська. Леся. Леся. Все. Будете дружить. Леся. Леся. Ладно. Сидите.